Yes, Hare Krishna. Kirtida. Hare Krishna, Jai Guru Maharaj. Please accept our humble obeisances. All glories to Shri Prabhupada. Can you hear me? Yes, can you hear me? Yes, okay. Very Okay, I will begin. Yes, please, Guru Maharaj. Om Ajnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripasindhubhayebhaccha Patitanam Pavanebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So we're reading the fourth canto of the Srimad Bhagavatam. And today we want to begin chapter 7, entitled The Sacrifice Performed by Daksha. Итак, мы продолжаем читать четвертую песню. Сегодня мы начнем седьмую главу, которая называется «Дакша завершает жертвоприношение». So we heard previously how Lord Brahma had gone with all the demigods to the abode of Lord Shiva, and they wanted to satisfy and pacify the mind of Lord Shiva. В предыдущих главах мы читали о том, как Господь Брахма со всеми полубогами отправился в обитель Господа Шивы для того, чтобы удовлетворить его и успокоить его ум. And they told Lord Shiva that they would certainly offer oblations and he would receive benefit from the yajnas, which they do. И они успокоили его, сказав ему, что он обязательно получит плоды, которыми причитаются, плоды жертвоприношений. And they told Lord Shiva that the yajna had not been completed and they would like to complete the yajna with the blessing of Lord Shiva. Они сказали, что жертвоприношение не было закончено, и они бы хотели его закончить, получив благословение Господа Шивы. So, hearing these words from Lord Brahma, Lord Shiva was pacified. И услышав эти слова от Господа Брахмы, Господь Шива, был умиротворен. And Lord Shiva spoke. He spoke to Lord Brahma. He said to Brahma, "My dear father, Brahma, I do not mind the offenses created by the demigods." И тогда Господь Шива сказал Господу Брахме: «Дорогой отец, меня нисколько я не обращаю внимания на эти оскорбления, которые нанесли мне полубоги». Lord Shiva said, "These demigods are childish and they're less intelligent." И он сказал, эти полубоги ведут себя неразумно, как дети. So I don't take their offenses seriously. Поэтому я не воспринимаю их оскорбления всерьез. And I punish them only in order to correct them. И наказала их только для того, чтобы исправить их. So Prabhupada explains there are two types of punishment. Шрила Прабхупада объясняет, что существует два вида наказаний. One is when a conqueror defeats his enemy, so he can punish his enemy. Есть наказание, есть один из видов наказания, да, когда победитель побеждает своего противника, и And он the может наказать его.
Another type of punishment is when a father will punish his child. Другой вид наказания – это когда отец наказывает своего ребенка. So there's a big difference between these two kinds of punishment. И между этими двумя видами наказаний существует огромная разница. And Lord Shiva is a great devotee. He's a pure Vaishnava. И Господь Шива является чистым вайшнавом, великим преданным. And he, another name of Lord Shiva is Ashutosh, which means he's always satisfied. И другое имя Господа Шивы – это Ашутоша, что означает, что он всегда удовлетворен. So he did not become angry. As he did not become angry like as if he were an enemy. И поэтому он не разозлился на них, как будто, то есть не стал злиться на них и не считал их своими врагами. Lord Shiva is not against any living entity. Господь Шива не чувствует вражды по отношению he's к живым always, существам. He's always thinking about the good of other living entities. Он всегда думает, он всегда желает добра другим живым существам. So when he chastises a person, then it's just like a father punishing his son. Если он наказывает кого-то, то он делает это как отец, который наказывает своего сына. Lord Shiva is like a father, for he never takes seriously the offenses. Господь Шива ведет себя как отец. Он никогда не принимает всерьез оскорбления. And especially he does not take the offenses of the demigods seriously. И тем более он не воспринял всерьез оскорбления этих полубогов. Lord Shiva said that because the head of Daksha has already been burned to ashes, he would have to have the head of a goat. И Господь Шива сказал, поскольку голова Дакши сгорела дотла, ему придется получить голову козла. And the other demigod, Bhaga, he had lost his eyesight. Share of sacrifice through the eyes of another demigod, Mitra. И поскольку, да, другой полубог, Бхага, поскольку он потерял свои глаза, то он сможет разделить свою долю жертвенных даров или принять свою долю жертвенных даров через глаза другого полубога, Митры. Another demigod, Pusha, had his teeth knocked out. Другому полубогу, Пуше, выбили зубы. So he will only be able to chew through the teeth of his disciples. И он сможет жевать только зубами своих учеников. And if he does not have any disciples with him, then you have to just simply eat dough made from the flour. И если у него не будет учеников, то ему придется тогда есть тесто, которое делается из муки. But the demigods who wanted to give me my share of sacrifice, they will recover from all their injuries. Но те полубоги, которые согласились разделить свои дары, свои доли жертвенных даров со мной, их раны заживут. So that demigod Pusha, he had his teeth knocked out. He would have to depend on his disciples. Так, полубог Пуша, которому выбили зубы, он попал в зависимость от своих учеников.
So that meant his punishment would continue. Поэтому его наказание продолжится. Because he had laughed at Lord Shiva, so he couldn't, he was not, he's not able to use his teeth anymore for eating. Он не может больше использовать свои зубы для еды, потому что он смеялся над Господом Шивой. So it was not suitable for him to have teeth, because he had used his, he had used them against Lord Shiva. Это как он использовал свои зубы против Господа Шивы. Ему не подобало больше иметь зубы. And those demigods who had their arms cut off will have to work with the arms of the Ashwini Kumaras. И те полубоги, у которых были отрублены руки, они смогут работать руками Ашвини Кумара. And those whose hands were cut off will have to work with their hands of another demigod, Pusha. А те, у кого были отрублены кисти и рук, придется выполнять работу руками Пуши. And the priests, they will have to do the same thing as the demigods. И жрецам придется делать то же самое, что и полубогам. Так же поступить. And Bhrigu Muni, he had his beard pulled off, so it would be replaced with the beard from the goat. И Бригу, он лишился своей бороды, и вместо этой его прежней бороды его тело будет украшать козлиная борода. So Bhrigu Muni had supported Daksha. Бригу Муни поддерживал Дакшу. So he was given the beard from the goat's head. Поэтому он получил бороду с головы козла. So modern science, they do things like in modern science they say that the brain is the cause of the intelligence. И современные ученые утверждают, что работа мозга обеспечивает умственную деятельность. But that does not agree with the Vedic idea. Но это не согласуется с ведическими представлениями. We see here that the brain of Daksha and that of a goat are different. Мы видим это на примере Дакши с головой козла. Even though Daksha got the head of a goat, he still acted like Daksha. Несмотря на то, что Дакша получил голову козла, он все равно вел себя как Дакша. Even though his head had been replaced with a goat's head, he was still the same Daksha. Несмотря на то, что его голову заменили на голову козла, он остался тем же Дакшей. So it's a consciousness of the soul which is important. И поэтому можно сделать вывод, что важно это сознание души. The brain is only an instrument. It does not have any, it's not the real intelligence. Мозг — это всего лишь инструмент. Это не имеет общего ничего с интеллектом. The real intelligence and the mind and consciousness are all part of the soul. На самом деле, истинный интеллект, ум и сознание — это части души. We will see that although Daksha's head became the head of a goat, he was still very intelligent as before.
Дальше мы узнаем, что даже после того, как голова Дакши была заменена козлиной головой, он, его интеллект сохранился. And we will see how Daksha prays very nicely to satisfy Lord Shiva and Lord Vishnu. И дальше мы увидим, какие чудесные молитвы вознес Дакша, чтобы удовлетворить Господа Шивы, Господа Вишну. But that's not possible for a goat to do these things. Козел на такое не способен. So we understand that the brain is not the center of intelligence. Это отсюда можно сделать вывод, что мозг не является источником интеллекта. The important thing is the consciousness of a soul. Важная вещь — это то, что важно, это сознание индивидуальной души. So our Krishna consciousness movement is to purify the consciousness. Движение сознания Кришны призвано очищать сознание. It doesn't matter what kind of brain one has, but if he simply changes his consciousness to Krishna consciousness, then he'll become intelligent. И это не важно, каким бы мозгом ни обладал человек, если он переключит свое сознание на сознание Кришны, он достигнет успеха. In the Bhagavad Gita, Lord Krishna also says the same thing. И в Бхагавад Гите Кришна говорит те же самые вещи. Anyone who comes to Krishna consciousness achieves the perfection of life. Каждый, кто придет в сознание Кришны, разовьет в себе сознание Кришны, достигнет цели жизни. It doesn't matter what sinful things you have done before. Какие бы греховные поступки оно прежде не совершало. But anyone in Krishna consciousness goes back to Godhead. Любой, кто обладает сознанием Кришны, возвратится домой к Богу. So all the different demigods were very satisfied in hearing the words of Lord Shiva. И все полубоги были очень удовлетворены, услышав слова Господа Шивы. Lord Shiva is known to be the best among all people who give benedictions. Господь Шива известен как лучший из всех людей, которые даруют блага. Just as he's known as somebody who is Asutosh, who's easily pleased. Так он известен под именем Ашутоша, тот, кого легко удовлетворить. So in the Bhagavad Gita, Krishna says, less intelligent persons go to the demigods for material benedictions. И в Бхагавадгите Кришна говорит, что недалекие люди, менее разумные люди обращаются к полубогам для того, чтобы получить материальные блага. So, a lot of people, they go to Lord Shiva because he is always quickly satisfied and he will give blessings to his devotees. И очень много людей обращаются к Господу Шиве, потому что его легко удовлетворить, и он дает благословение. And he does not consider what they're asking. И он не принимает во внимание то, о чем он просит. So materialistic people, they're always anxious to get material profit. Материалистичные люди всегда желают получать какие-то материальные блага. But they're not serious about spiritual profit. Их не интересуют духовные блага. But sometimes it happens that Lord Shiva gives the best of spiritual life to someone. Но иногда бывает так, что Господь Шива дает высшее духовное благо. Just like one time there was a poor Brahmana
who approached Lord Shiva for a benediction. Есть история, которая рассказывается о том, как бедный Брама поклонялся Господу Шиве в надежде получить какие-то So материальные блага. Lord Shiva told this Brahmana to go to see Sanatana Goswami. И Господь Шива посоветовал этому Браману пойти к Санатане Госвами. So this Brahmana went to Sanatana Goswami and told him how Lord Shiva had told him to come to him to get benediction. И этот Браман пришел к Санатане Госвами и сказал, что он пришел к нему по совету Господа Шивы за дарами. And the Brahmana said that he had heard from Lord Shiva that Sanatana Goswami had a stone which turned everything into gold. И этот Браман рассказал, что Господь Шива поведал ему о том, что у Санатаны Госвами есть камень, который все превращает в золото. So Sanatana Goswami had kept that stone with the garbage. So when the Brahmana asked for it, Sanatan was very happy to give it to him. Санатана Госвами держал этот камень в куче мусора, и когда Браман его попросил у него, Санатана Госвами отдал ему этот камень с радостью. So after he gave it to the Brahmana at first he was very happy, but then he began to think more about it. And he thought, if this is so valuable, why did he just keep it in the garbage? И когда Браман получил этот камень, он был очень счастлив. Но потом он задумался, а почему, если этот камень такой ценный, почему он хранил его в куче мусора? So he came back to see Sanatan Goswami and he asked him, he said, is this the best benediction that you can give? Тогда этот Браман вернулся к Санатане Госвами и спросил у него, это самое высший дар, который ты мне можешь дать? So Sanatan said, no, this is not the best. But he said, are you ready to take the best benediction from me? Тогда Санатана Госвами сказал, нет, это не самый ценный дар. Но если ты готов, ты готов ли ты принять от меня самый ценный дар? So the Brahmana said, oh yes, he said, Lord Shiva sent me to you for the best benediction. О да, сказал Брахман, поэтому меня Господь Шива послал к тебе, чтобы получить этот самый лучший дар. So Sanatan said, okay, if you want the best benediction, then throw that stone away, throw it into the river. Тогда Санатана Госвами сказал, хорошо, если ты хочешь получить это высшее благословение, высший дар, тогда выброси этот камень в реку. So the Brahmana threw the stone into the river, and then he came back, and Sanatana Goswami initiated him with the chanting of the Hare Krishna mantra. И тогда этот Браман выбросил этот камень в реку, когда он вернулся, Санатана Госвами посвятил его повторение мантры Хари Кришна. So it was by the blessings of Lord Shiva that this Brahmana also became a devotee. И вот так, по благословению Господа Шивы, этот Браман стал преданным. All right. So Bhrigu Muni, he was the chief of the sages. And he had invited Lord Shiva to come to the sacrificial arena. Так Бригу Муни, который являлся главой великих мудрецов, пригласил Господу Шиву на жертвоприношение. And the demigods, along with the sages, Lord Shiva, Lord Brahma, they all went to the place where the sacrifice was being performed. И тогда полубоги и все мудрецы, Господь Шива вместе с Господом Брахмой, отправились туда, где проводилось жертвоприношение. So previously, and the whole sacrifice had been stopped by Lord Shiva.
Так, ранее мы узнали о том, что жертвоприношение было прервано Господом Шивой. So now this time all the great sages, including Lord Brahma, they all requested Lord Shiva to come and start the sacrifice again. И поэтому полубоги, которые там были, и также Господь Брахма и великие мудрецы, они попросили Господу Шиву самому начать это жертвоприношение, возобновить это жертвоприношение. Lord Shiva should always be present in wherever a sacrifice is being performed. Господь Шива должен присутствовать на любом жертвоприношении, какое бы ни проводилось. And Lord Vishnu, he is the master of sacrifice. И Господь Вишну, он является повелителем жертвоприношений. And every yajna, it is necessary for all the demigods, including Lord Brahma and Lord Shiva, to be present. Это жертвоприношение необходимо, чтобы все полубоги, Господь Брахма и Господь Шива, также присутствовали. So after everything was ready, then Lord Shiva, under Lord Shiva's direction, Daksha's body was joined to the head of the goat. Так все было выполнено, все было готово под руководством Господа Шивы. И тогда тело Дакши присоединили к голове. And не голову животного, присоединили к голове Дакши, к телу Дакши. This time all the demigods and the sages were very careful not to upset Lord Shiva. На этот раз все мудрецы были очень, и полубоги очень боялись, и были очень внимательны, чтобы не рассердить Господа Шиву. Whatever Lord Shiva asked for, they would do. Они делали все, что он им говорил. So Daksha's body was joined to the head of a goat. Итак, тело Дакши было присоединено к голове козла. And when the head was fixed onto the body of Daksha, then Daksha was immediately brought back to consciousness. И как только голову присоединили, Дакшу также привели в чувство. So just like you wake up from sleep, so Daksha saw Lord Shiva standing before him. Точно так же, как мы просыпаемся ото сна, Дакша вот увидел, что перед ним стоит Господь Шива. So, just like after a man wakes up from sleep, then he will remember all the duties which he has to do. И точно так же, как мужчина или человек просыпается, он тут же вспоминает все обязанности, которые должен выполнить. So Daksha had been killed and his head was burnt to ashes. И Дакша был убит, его голову сожгли дотла. So his body was dead, but by the grace of Lord Shiva, he was given the head of a goat and brought back to life. Итак, Дакша был, тело Дакши было мертво, но по милости Господа Шивы его тело слово оживили. So Daksha and anyone else's body the consciousness is coming from the soul, not from the brain.
Итак, сознание, оно исходит из души, не от мозга. So Daksha had been given a new head, although it was the head of a goat. But his consciousness was the same. У Дакши была новая голова, голова козла, но сознание осталось тем же. He still had the same consciousness as Daksha as he was before his head had been cut off. У него осталось то же сознание, которое было прежде, чем ему отрезали голову. So the body has no effect on the consciousness. Итак, тело, оно не влияет на сознание. Consciousness is carried with the soul, not with the body. Сознание переходит вместе с душой, не с телом. Just like there's one great king, Maharaj Bharat, and he had to take the body of a deer in his next life. But he remembered his past birth. Также, вот, например, приводится пример Махараджи Бхараты, который получил в следующей жизни тело оленя, но его сознание осталось, оно сознание не изменилось. He could remember, even in the body of a deer, he could remember how in the past he had been a king. И находясь в теле оленя, он помнил о своем прошлом, то, что он в прошлом был царем. So his consciousness was not lost by the change of the body. Итак, со сменой тела его сознание не было утрачено. So Krishna arranges these things that our consciousness, if we become Krishna conscious, then certainly in the next life we can go back to be with Krishna. Итак, Кришна так устраивает, что если мы в сознании Кришны, то в следующей жизни мы также будем с Кришной. So, when Daksha saw Lord Shiva, Daksha's heart had been polluted by envy of Lord Shiva. But now, when he saw Lord Shiva, he was purified. Так, когда Дакша увидел Господа Шивы, хотя его сердце было осквернено ненавистью Господа Шивы, но как только он его увидел, оно очистилось. Just like water in the lake is becomes clean by the rain of autumn. Подобно тому, как вода в озере очищается после осенних дождей. So this is an example of why Lord Shiva is called auspicious. Это вот пример, почему Господа Шиву называют Всеблагим. If anyone sees Lord Shiva with devotion, then his heart is immediately purified. Стоит кому-то посмотреть на Господа Шиву с преданностью, то его сердце тут же очищается. Daksha had been envious of Lord Shiva. Дакша ненавидел Господа Шиву. But now, because he's seeing Lord Shiva with devotion, his heart becomes clean. Но сейчас, когда он посмотрел на Господа Шиву с преданностью, его сердце очистилось. In the rainy season, the water in the lakes become dirty. В сезон дождей вода в озерах делается мутной. But when it comes to autumn, the autumn rain, all the water becomes nice and clean. Но с приходом осени и осенних дождей вода в озере становится чистой. So Daksha's heart had been impure because of his
envy of Lord Shiva. И сердце Дакши было осквернено ненавистью по отношению к Господу Шиве. And so he got punished for that. Поэтому он был наказан. Now Daksha had come to better consciousness. Теперь Дакша в более лучшем сознании находился. And in this way he became respectful to Lord Shiva, and he was immediately purified. И, он сейчас почтительно относился к Господу Шиве и был мгновенно очищен. Okay, so I want to stop here now. We'll take questions if there's any question. На этом мы остановимся. Есть ли вопросы преданные? Харе Кришна, мачка Ивачишачи, ваша рука у меня первая. Ага. Харе Кришна, дорогие преданные и дорогой Гуру Махарадж, пожалуйста, примите мои смиренные поклоны, все слова Шри Прабхупаде. У меня вопрос по Шримад Бхагаватам 3.1.16. Здесь рассказывает, в этом тексте рассказывается о том, как Дурьотхана выгнал Видуру из дома. И Прабхупада пишет в комментарии, что Видура принял эту ситуацию, и он понимал, что никто не может выйти из-под высшей власти внешней энергии. И вместе с тем он видел, как внутренняя энергия Господа помогает ему в сложившейся ситуации. И в конце Прабхупада пишет, что Майя, высшая энергия Господа, в данной ситуации действовала и как внутренняя, и как внешняя его энергия. И вот вопрос. Мы на нашем уровне, как мы можем осознать действие внутренней энергии Господа в таких сложных ситуациях, вот как то, что произошло с Видурой. So, Hare Krishna, dear Guru Maharaj, Hare Krishna, dear devotees, please accept my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. My question is about Srimad Bhagavatam 3.1.16. This text talks about how Duryodhana drove Vidura out of his house. And in the purport, Prabhupada writes that Vidura considered the acts of the external energy to be supreme. Yet he also saw how the internal energy of the Lord helped him in that particular situation. And at the end of purport, Prabhupada writes Maya, the supreme energy of the Lord, acted here both internally and externally. And my question is, how can we at our level understand the action of internal energy in such difficult situations? Well, the energy was acting both externally and internally. Externally, he's been driven out of the palace, so he's losing his comfort, he's not got the nice place to stay anymore. He's been tossed out of the house, nowhere to no home anymore. So that appears to be, you know, a problem, difficult. So that's the bad side. But there's the good side also. And the good side is that he's away from the home. He can take shelter of the holy places, and he can go and hear katha from the saintly people who live in the holy places. So there's good side and a bad side, right? The external energy is the bad side, and the internal energy is the good side. Итак, действие, материальная энергия действовала как внешняя и внутренняя. Внешняя энергия Господа и внутренняя энергия Господа. И с внешней точки зрения, как внешняя энергия, мы видели, что Видура потерял дом, ему негде было. То есть его выгнали из дома, он потерял комфорт. Негде ему было остановиться, негде жить. И это оказалось какой-то проблемой, препятствием. То есть это плохая сторона, да, но с другой стороны, он
если хорошие моменты, то есть он мог вдали от дома принять прибежище в святых местах и услышать катху от святых людей, от святых личностей. И таким образом внешняя энергия олицетворяет собой плохие какие-то моменты, а внутренние хорошие. So how can we see the action of the external energy? Well, we can see it for our spiritual advancement, and you can see it for your sense gratification. Итак, как мы можем видеть проявление внешней энергии? Мы можем это видеть по нашему духовному прогрессу или по нашему желанию удовлетворять свои чувства. If you see things in relation to Krishna consciousness, then it will be for your spiritual advancement. If we see the things in Krishna consciousness, yeah. Если мы видим вещи в сознании Кришны, то это будет способствовать нашему духовному продвижению. But if you just simply think of your own sense gratification, then that's external energy. Just giving you trouble. Но если мы думаем только о том, как удовлетворять свои чувства, то это внешняя энергия причиняет, ну, то есть это внешняя энергия причиняет нам беспокойство. So Vidura had been driven out from the palace. There was a good sight and there was a bad sight. Так Видуру выгнали из дворца. В этом есть как плюсы, так и минусы. The good sight was for his Krishna consciousness. It was good. Положительные моменты для его сознания Кришны, это было хорошо. He did not have to associate anymore with materialistic people. Ему больше не приходилось общаться с материалистичными людьми. Is it clear? Это понятно, Мамочка? Yes, Guru Maharaj. How can we concentrate our mind on the internal energy of the Lord? Because in such a difficult situation, our emotions are on the influence of the Maya, of the three modes of nature. So how can we concentrate on the internal energy, not on the external? То есть как мы можем сконцентрироваться на внутренней энергии Господа, а не на внешней, поскольку в таких сложных ситуациях все наши чувства, эмоции находятся под влиянием майи и гун природы. Как нам сконцентрироваться вот именно на внутренней энергии Господа? Well, just simply by reading and chanting. Просто читая и воспевая. Keep yourself engaged in Krishna conscious activities. Вовлекайте себя в деятельность сознания Кришны. It will help you to see everything in relation to Krishna. Это поможет вам видеть все в соответствии, в связи с Господом. Okay. Thank you very much, Guru Maharaj. It's clear now. Спасибо большое. Спасибо. Александр Прабу, ваш вопрос. Хари Кришна, вот вы сказали, что Дакша очистился, увидев от зависти, увидев Господу Шиву. А почему он потом в следующем рождении все-таки опять оскорбил Нараду? То есть он не полностью очистился или почему так получилось? Hare Krishna Maharaj, thank you very much. Please accept our humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. We heard that Daksha was purified by seeing Lord Shiva, but why in his next life, why is Daksha in his next life? Why did he offend Narada again in his next life? Wasn't he purified completely? Why? Yeah, of course, it's not purified completely.
Ну, да, конечно, он не полностью очистился. It takes more time. Требуется больше времени. Difficult to change a person's nature. Очень сложно поменять природу человеческую. Narada Muni didn't punish anybody. Нарада Муни никого не наказывал. Lord Shiva punished Daksha. А Господь Шива наказал Дакшу. Definitely, Daksha didn't go back to Godhead. Определенно, что Дакша не вернулся обратно к Богу. But he's got a big position in the universe. Но он получил важный пост во Вселенной. Okay. Отвечает на ваш вопрос. Да, спасибо. То есть процесс медленный, и для кого-то он такой очень долгий, да? Thank you very much. So that means that this process is slow, and especially for some people, doesn't it? Isn't it? Хари Кришна. Хари Кришна Махарадж отключился, да? Нет, но микрофон выключил. Махарадж, we cannot hear you. Okay, you can hear me now. Yes, it's audible now. Okay, I was saying it's up to every individual. How do you want to progress? If you want to go quickly, you can go quickly. You have to give up your material attachments. Все индивидуально зависит от способностей и желаний индивидуальной личности. Если вы хотите быстро продвигаться, то будьте быстро продвигаться. Вам нужно отказаться от материальных привязанностей. Are you ready to let go of all your material desires? Готовы ли вы отпустить все свои материальные желания? So Daksha, you see, Daksha, he is a prajapati. He's very expert in producing living entities. He's able to produce so many different living entities. Дакша – это Праджапати, он является экспертом в населении, в производстве, так сказать, потомства, и он породил очень многих живых существ. And he was attached to family life. И он был привязан к семейной жизни. And he didn't like Narada Muni taking his children away, making them into sadhus. Ему не понравилось то, что Нарада Муни сделал из его детей, сыновей садху. Так, срочно, Махарадж. The Daksha, he will stay in the material world, but doesn't mean everybody has to be like Daksha. Дакша остался в материальном мире, но это не значит, что все должны быть такими, как Дакша. Although he's quite an elevated person in the universe, he's quite a big position in the universe, but he's not pure to go back to Godhead. Несмотря на то, что он был возвышенной личностью во Вселенной, у него было высокое положение во Вселенной, но он был недостаточно чистым, чтобы отправиться в обитель Господа. А можно еще спросить? Ну, спрашивайте меня. Получается, что Дакша вообще не хотел возвращаться к Богу, он просто хотел оставаться здесь, в этой Вселенной, и заниматься каким-то служением. Ну,
Ну, так получается. У него такой цели даже не было. Does it mean that Daksha even didn't want to go back, didn't have the desire to go back to Godhead? So it wasn't his aim. So he just wanted to stay in this material world and enjoy? Well, yeah, he's busy. He has an important service in the universe. Ну да, он здесь очень много обязанностей у него, важное, важное служение в этом материальном мире. Okay. Next question, Махарадж. Yeah. Махараджи Диана. Харе Кришна, дорогой Гуру Махарадж, примите мои поклоны, всем преданным тоже поклоны, вся слава Шрили Прабхупаде. Вот если сознание переходит, получается, с душой, а не с телом, можно ли предположить, что в прошлой жизни мы все были преданными, те, кто сейчас пытается как-то прогрессировать сознание Кришны, либо это просто беспричинная милость Шрилы Прабхупады и то, что мы соприкоснулись с преданными, или эта душа там пытается проснуться и как-то стремиться к Богу. Вот как понять, что некоторые люди привлекаются сразу к Кришне, да, и преданным служением, и хотят постигать эти знания, а некоторым это вообще не интересно. Харе Кришна. Hare Krishna, dear Guru Maharaj and devotees, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Diana Mataji is asking. We have read that the consciousness is transformed with the soul. And does it mean that that we are trying to be a devotee, we're trying to be devotees, and does it mean that the in the previous life we also were devotees to some extent, or does it mean that now we are trying to become a devotees by the grace of Srila Prabhupada? Because we see that some people when they come across to, with Krishna consciousness, they immediately want to develop this knowledge, and they want to follow this spiritual way. But for other people, the other people, they are not interested in Krishna consciousness, even if when they heard about it. Does it mean that those people who are trying to progress in Krishna consciousness in their previous lives were devotees, or just by the grace of Srila Prabhupada? Yes. Well, definitely for some people it's easier because of their previous life. Да, определенным образом некоторым для некоторым легче прогрессировать, потому что у них есть опыт из прошлой жизни. But anyone from any position can take to Krishna consciousness. Но любое, какое бы положение он ни занимал, может прийти к сознанию Кришны. For some people it will be easier than for others. Некоторым это сделать легче, чем другим. So, I have to stop here now, Киртида. Харе Кришна, thank you very much, Гуру Махарадж. Махарадж вынужден здесь сейчас остановиться. На этом мы завершим. Okay. Thank you very much, Гуру Махарадж. Харе Кришна. Харе Кришна. Харе Кришна, спасибо. Харе Кришна, благодарю вас. Харе Кришна. Что про падки, чат? Это сегодня короткая, да, лекция, Маточка Киртина? If there are more questions, you keep them for next class. I see. Thank you very much. Если у нас еще есть вопросы, пожалуйста, сохраните их на следующую лекцию. Харе Кришна, дорогие предметы. Харе Кришна. Махарадж, чай. Чай. Дело в том, что Махарадж как бы на связь не вышел, но лекцию приходит всегда дисциплинированно и не сказал, что будет короткая. Но у нас и лекция была короткая, там 37 минут. И вот вопросы он сам остановил.
это не мое волеизъявление, он сам показал, что вынужден здесь остановиться. И просит вопросы, если остались, на следующую встречу задать, озвучить. Понятно. Хорошо. Возможно, у Махараджа сейчас лекция там в Таиланде будет, скорее всего. Да, или он пойдет, или он сам будет давать лекцию, поэтому он остановился. Вот, преданные, пожалуйста, напомните в следующий раз, кто не успел сегодня. Ладно, я вот помню, что была Кладини Матаджи, да, Минакши Матаджи. Если еще кто-то был, то, пожалуйста. А, у меня еще один там вопрос был. Поэтому давайте вот с этих преданных, кто не успел, тогда с них начнем в следующий раз. Хари Кришна. Ну да, давайте, не хочешь. Я не хотела, тоже у меня был вопрос, спасибо. Я просто не успела руку поднять. Хорошо, хорошо. Тогда, преданные, вы просто напомните в следующий раз и сами поднимите руки сразу. Угу. На следующий раз. Хари Кришна, спасибо большое. Хари Кришна. Спасибо большое. Хари Кришна. Спасибо. Да, Матаджи, спасибо за перевод. Все слушайте.